Еще один горемыка. Малек, иди сюда. Малек. Знаешь что, она даже целуется, когда вот привыкнет к тебе и будет даже целовать тебя. А кто же ее подбросил-то сюда? А не знаю, 2 недели она-то здесь. Ну что, ребята, примите в стаю, нет? Малыша. Как тебя назвать-то? Утю-тю-тю-тю. Рыжик. Мона. Примите ребеночка. Ну, зайка, давай, осваивайся. Что это такое? Потом тебе имя придумаем, да? Какое-нибудь. Кипятенок. Все. Как жила здесь всегда, да? И... Ну все, он познакомишься потом. Это вон Дэнни. Угу. Все, спи. Ты дальше. Давай, привыкай. Какая ты молодец. Как быстро адаптировал. Это интересно, кстати, да? Грей. А тебе еще вот. Ой, смотри. Погоди. Нет, там интересно. Че, малышка? На балконе интересно? Да, там он Соня лежит. Воздухом дышишь. Зайка. Зайка. Все, давай, папа на работу. Ты играй. Вот. Дениска за тобой присмотрит. Дэнни. Да. Эй. Не бойся, он тебя не тронет. Все? Наигралась, что ли? Малыш. Милочка, Милочка, давай, удачи тебе, сладкая моя. Не забывай меня, ладно? Не забывай, хорошо у тебя все будет.
Нет, Все у тебя есть. Пусть тебя забывает. Это ты ее не забывай, а она пусть и забывай, да? Ой, ты какая глазастенькая, Да, как она такая смотрит, ты мордочка у моя нее. хорошая. Какая ты красавица.